أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Повествование о походах периода халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Седьмой поход, который отправил Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, возглавлял Халид бин Саид бин Аас. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, вручил знамя Халиду бин Саиду бин Аасу и отправил его на границу Сирии в местность под названием Хамтин. Халид бин Саид бин Аас был известен по именем Халид и под куньей Абу Саид. Его отца звали Саид бин Аас бин Умайя. Его мать звали Лябина бинт Хабаб. Она была также известна под именем Умми Халид. Халид бин Саид бин Аас был одним из первых сподвижников, принявших ислам. Согласно некоторым данным, он принял ислам сразу после Хазрата Абу Бакра и был третьим или четвертым мусульманином. Согласно другим данным, он был пятым мусульманином. На тот момент мусульманами были только Хазрат Али бин Абу Талиб, Хазрат Абу Бакр, Зейд бин Хариса и Саад бин Абу Вакас. Повествуется о том, как он принял ислам. Халид бин Саид бин Аль-Аас принял ислам после того, как увидел во сне, что он стоит на краю пламени, размеры которого известны только одному Аллаху. И видит он, как будто его отец тянет его туда, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, держит его за пояс, чтобы он не упал. Халид в ужасе проснулся и сказал: «Клянусь Аллахом, это вещий сон». После этого он встретил Абу Бакра и рассказал ему об увиденном. Абу Бакр сказал: «Я хочу, чтобы это обернулось для тебя благом. Это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, последуй же за ним. Вот увидишь, ты вскоре последуешь за ним и войдешь в ислам. Ислам препятствует твоему вхождению в огонь, а твой отец упадет в него». Затем я встретил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в квартале Аджьят. Это место находится в Мекке рядом с холмом Сафа, то есть в том месте, где посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пас коз. И сказал ему: «О Мухаммад, к чему ты призываешь?» Он ответил: «Я призываю к единому Аллаху, у которого нет сотоварищей, и я являюсь его рабом и посланником. И призываю очиститься от поклонения каменным изваяниям, которые не слышат, не видят и от которых нет никакого вреда и никакой пользы. И не знают они, кто им поклоняется, а кто нет».
उसका बंदा और उसका रसूल है और ये कि तुम इन पत्थरों की पूजा छोड़ दो जो ना सुनते हैं और ना देखते हैं और ना नुकसान पहुंचा सकते हैं Халид сказал: फायदा पहुंचा सकते «Тогда я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и ты являешься посланником». पूजा करता है И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрадовался тому, что Халид принял ислам. कि कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह После того, как отец Халида узнал о принятии ислама его сыном, अल्लाह के Халид стал скрываться. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खालिद के इस्लाम लाने पर Его отец послал за своим сыном, и его привели к нему. हज़रत खालिद छुप गए Отец начал его порицать, а затем стал так сильно бить его своей тростью, что она сломалась о голову Халида. हज़रत खालिद की तलाश И его отец сказал: «Значит, ты последовал за Мухаммадом, видя своими глазами, что он пошел против своего племени и стал поносить их богов и религию отцов?» Халид ответил: «Ты прав, клянусь Аллахом, я последовал за ним». यहाँ तक कि उनके सर पर मार मार И его отец еще больше разозлился, стал его унижать и ругать, после чего сказал: «Подлец, иди, куда глаза глядят. Клянусь Аллахом, я прекращаю тебя кормить». उसके साथ मुखालफत को देख रहे Халид сказал: «Даже если ты и прекратишь, поистине великий Аллах прокормит меня». लोगों के आबा व अजदाद После чего Халид вышел, а его отец, обратившись к его братьям, сказал: «Пусть никто с ним не разговаривает, иначе накажу вас так, как наказал его». पर उनका बाप सख्त गुस्सा हुआ और उनको कहा Халид же пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и больше никуда от него не уходил. जाओ चले जाओ Передают также, что Саид бин Ас, отец Халида, однажды заболел, и в это время он сказал: «Если Аллах исцелит меня от этого недуга и поднимет с постели, то в окрестностях Мекки никто больше не станет поклоняться Богу Ибн Абу Кабши». И на это Халид бин Саид сказал: «О Аллах, не поднимай его». И его отец умер от этой болезни. साथ ही रहने लगे बाप उम्मीद तौर पर अपने बाप से छुप कर मक्का के नवा में रहते थे कहीं दोबारा भी पकड़ ले और Когда мусульмане совершили второе переселение в Эфиопию, Халид вместе со своей супругой Умаймой бинт Халид Хузаей и братом Омаром бин Саидом переселился вместе с ними. एक मरतबा वो बीमार हुआ तो मर्ज की शिद्दत की वजह से Во время битвы при Хайбаре Халид вместе с Джафаром бин Абу Талибом прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который дал ему часть из трофеев, хотя он и не принимал участия в этой битве. तो इब्ने अबी कबशा यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा की इबादत मक्का में नहीं होगी मैं ऐसी सख्ती करूंगा कि यहाँ से सब मुसलमानों को निकाल दूं जब हज़रत खालिद को मालूम हुआ После этого он вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял участие в битвах Умратуль-Каза, в победе над Меккой, в битвах при Гунайне, Таифе и Табуке. हबशा की तरफ दूसरी हिजरत की तो हज़रत खालिद भी उनके साथ चले गए उनके साथ उनकी बीवी उमैमा बिनते खालिद खुजाइया भी थी हज़रत खालिद के एक और भाई Он всегда жалел о том, что не принимал участия в битве при Бадре. Он сказал об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему: «Разве тебе не понравилось, что Всевышний Аллах даровал тебе честь дважды совершить переселение, в то время как люди совершили только по одному переселению?» माले गनीमत में उनको भी हिस्सा दिया इसके बाद उमरातुल क़ज़ा फ़तह मक्का ग़ज़वा हुनैन ताइफ और तबूक वगैरह में सब में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Второй халиф обетованного Мессии в своей книге «Введение в изучение священного Корана» привел список имен тех сподвижников, которые записывали откровения. В этот список он включил и имя Халида бин Саида. हम लोग आपके साथ ग़ज़वा बदर में शरीक ना हो सके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम्हें ये पसंद नहीं कि लोगों को एक हिजरत का शर्फ हासिल हो और तुमको दो हिजरतों का तो खलीफत मसीह सानी ने
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Халида бин Саида в Йемен в качестве сборщика пожертвований. Он служил на этом посту до самой смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он вернулся в Медину. Когда Хазрат Абу Бакр спросил его, почему он вернулся в Медину, он ответил, что не будет никому служить после посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Повествуется, что сначала он не принес обета верности Хазрату Абу Бакру, но увидев, как все племя Бану Хашим принесло ему обет верности, он тоже сделал это. Позднее Хазрат Абу Бакр отправлял разные походы под его командованием. Халид бин Саид обрел мученическую смерть в битве при Марджу-Сафар в период халифата Хазрата Абу Бакра. Согласно другим данным, он стал мучеником в период халифата Хазрата Умара, поскольку битва при Марджу-Сафар состоялась в период халифата Хазрата Умара. Также повествуется о том, что он обрел мученическую смерть в битве при Аджнайне в Сирии за 24 дня до смерти Хазрата Абу Бакра. В книге «История ат-Табари» повествуется о том, как он сражался против вероотступников. Когда Хазрат Абу Бакр вручал знамена и назначал командующих против вероотступников, среди них был и Халид бин Саид. Хазрат Умар просил Хазрата Абу Бакра не назначать его амиром. Хазрат Абу Бакр не согласился с Хазратом Умаром и отправил Халида бин Саида в Тему в качестве помощника командующего. Тема – это очень известный город, находящийся между Сирией и Мединой. Отправляя его в Тему, Хазрат Абу Бакр дал ему наставление и повелел не отходить от своего места и приглашать людей к себе. Он повелел принимать ему только тех, кто не совершил вероотступничество. Он повелел ему не сражаться ни с кем, кроме тех, кто будет сражаться с ним, и ожидать получения нового приказа от него. Халид бин Саид остановился в Теме. Там же к нему присоединились и другие войска. Когда римляне узнали об этом великом войске, для сражения с Сирией они пригласили на помощь арабов, которые находились под их властью. Халид бин Саид сообщил об этом Хазрату Абу Бакру, который приказал ему продвигаться дальше, не бояться и просить помощи у Всевышнего Аллаха. После этого Халид бин Саид стал двигаться дальше. Когда он приблизился к вражеским войскам, они сильно испугались и разбежались в разные стороны. Халид бин Саид окружил эту местность. Многие люди, отказавшиеся рядом с Халидом бин Саидом, приняли ислам. Халид бин Саид сообщил об этой победе Хазрату Абу Бакру, который написал ему о том, чтобы он двигался дальше, но не уходил настолько далеко, чтобы враги смогли напасть на него сзади. В книгах по истории о нем нашлась только информация о его сражении с вероотступниками в период халифата Хазрата Абу Бакра. О его роли в победе над Сирией в период халифата Хазрата Абу Бакра я расскажу позднее. 8-й поход в период халифата Хазрата Абу Бакра против мятежников и вероотступников был совершен под командованием Турайфа бин Хаджиса. Хазрат Абу Бакр вручил ему знамя и отправил войско под его командованием к племенам Бану Сайлайм и Бану Хавазан.
Согласно другому повествованию, Хазрат Абу Бакр отправил Маана бин Хаджиса к племенам Бану Сулайм и Бану Хавазан. Алама ибн Абдуль-Бар в своей книге Аль-Истиаб написал имя отца Турайфы и Маана как Хаджис, то есть с окончанием на букву «З», в то время как Алама ибн Асир в своей книге Усудуль-Габа написал имя их отца как Хаджир с окончанием на букву «Р». После своего избрания халифом Хазрат Абу Бакр назначил Турайфу бин Хаджиза своим наместником в племя Бану Сулайм, который был очень преданным и энергичным служителем. Он выступал с речами, оказывающими настолько сильное влияние, что многие арабы из племени Бану Сулайм присоединились к нему. Абдулла бин Аби Бакр повествует: состояние племени Бану Сулайм после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, было таким, что некоторые из этого племени совершили вероотступничество и возвратились к неверию. Некоторые из них под руководством своего вождя Маана бин Хаджиза или Турайфа бин Хаджиза стойко придерживались ислама. Когда Халид бин Валид сражался против Тулайхи, Хазрат Абу Бакр приказал Маану взять с собой людей, которые продолжали придерживаться ислама и отправляться на помощь Халиду бин Валиду. Маан назначил своего брата Турайфу бин Хаджиза наместником вместо себя и сам отправился к Халиду бин Валиду. Абдулла бин Аби Бакр повествует: к Хазрату Абу Бакру пришел человек из племени Бану Сулайм по имени Аяс бин Абдулла. Его называли Фаджа. Слово «фаджа» переводится с арабского языка «внезапность». Его называли Фаджа, поскольку он внезапно нападал на путников и поселения. Одним словом, этот человек пришел к Хазрату Абу Бакру и сказал: «Я мусульманин, и я хочу совершить джихад против тех, кто совершил вероотступничество. Помогите мне, дайте мне верховых животных». Хазрат Абу Бакр дал ему верховых животных и оружие. Согласно еще одному повествованию, Хазрат Абу Бакр дал ему 2 коня и 30 верблюдов, а также оружие для 30 воинов. Он также отправил вместе с ними 30 вооруженных мусульман. Таким образом, этот человек выехал оттуда и по пути грабил всех встречавшихся ему мусульман и вероотступников. Если кто-то отказывался отдать ему имущество, он убивал их. То есть он убивал всех мусульман, которые встречались ему по пути. Его также сопровождал человек из племени Бану Шарид по имени Наджба бин Абу Мейса. В другом повествовании говорится, что Фаджа отправился к своему племени и по пути присоединил к себе всех вероотступников из числа арабов. Когда их количество увеличилось, он стал убивать всех мусульман, которые сопровождали его. Он разграбил все их имущество. После этого он стал один за другим нападать на племена. Он также сначала ограбил и убил часть мусульман, которые направлялись в Медину. Когда Хазрат Абу Бакр узнал об этом, он написал письмо Турайфе бин Хаджису. Согласно другим данным, Хазрат Абу Бакр написал и отправил письмо Маану, который переправил это письмо своему брату Турайфе. Говоря коротко, Хазрат Абу Бакр в своем письме написал: «Враг Аллаха, Фаджа, пришел ко мне и сказал, что он мусульманин, и попросил меня помочь ему против вероотступников. Я дал ему верховых животных и оружие, и теперь я узнал, что этот враг Аллаха грабил мусульман и вероотступников. Он убивал тех, кто отказывался отдать ему имущество. Отправляйся к нему вместе с мусульманами, которые в данный момент находятся вместе с тобой. Убей его или арестуй и отправь ко мне».
Еще в одном повествовании говорится, что Хазрат Абу Бакр отправил Абдуллу бин Кайса на помощь Турайфе. Турайфа отправился на сражение. Сначала обе стороны выпустили по одной стреле. Одна из стрел попала в Начбу бин Абу Маису, и он погиб. Когда Фаджа увидел храбрость и стойкость мусульман, он с большой хитростью подошел к Турайфе и сказал: «Ты не настолько достоин быть на этой должности. Хазрат Абу Бакр назначил меня амиром так же, как и тебя». Турайф ответил ему: «Сложи свое оружие, если ты прав. Хазрат Абу Бакр отправил меня схватить тебя. Сложи свое оружие и отправляйся со мной к Хазрату Абу Бакру. Там будет решено, являешься ли ты амиром или нет». Таким образом, Фаджа отправился в Медину вместе с Турайфой. По приезду, увидев их обоих, Хазрат Абу Бакр, обращаясь к Турайфе, приказал: «Уведи его в местность Баки и сожги». Он поступил с ним так, поскольку Фаджа поступил так с мусульманами. Турайфа отвез его туда и бросил его в огонь. В другом повествовании говорится, что Фаджа убежал во время сражения. Турайфа выследил его, взял в плен и отправил к Хазрату Абу Бакру, который приготовил для него большой костер в Медине. Ему связали руки и ноги и бросили в огонь. Девятый поход против мятежников и вероотступников был совершен под командованием Алла бин Хазарми. Хазрат Абу Бакр вручил ему знамя и отправил в Бахрейн. Бахрейн – это территория между Ямамой и Персидским заливом. Современный Катар и Бахрейн тоже являлись частью этих островов. То есть в те времена территория Бахрейна была большой. Его столицей был город Дарайн. Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, правителем этой территории был Мунзир бин Сава, который принял ислам. Сегодня Бахрейн и Саудовская Аравия носят название Алласа. Аллах бин Хазарми звали Аллах. Его отца звали Абдулла. Он был из Хазар-Маута в Йемене. Он принял ислам в начальный его период. Его брат Омар бин Хазарми был первым многобожником, убитым мусульманами. Его имущество было первым имуществом, добытым мусульманами в качестве хумса, трофеев. Его убийство стало одной из причин битвы при Бадре. Один из его братьев по имени Амин бин Хазарми погиб в битве при Бадре, будучи неверным. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправлял проповеднические письма правителям, он также отправил послание правителю Бахрейна Мунзир бин Сави посредством Алла бин Хазарми. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил его в Бахрейн сборщиком заката. Мунзир бин Сава принял ислам по приглашению Алла бин Хазарми. В ответ на это письмо Мунзир написал: «Я хорошо подумал, власть в моих руках предназначена только для мирской жизни. В ней нет ничего для жизни будущей. Когда я хорошо поразмышлял над твоей религией, я понял, что в ней есть все и для мирской жизни, и для жизни будущей. Поэтому во мне нет даже малейшего колебания, чтобы принять твою религию. Я поверил в истинность ислама. В нем есть желание жизни и покой смерти. Раньше меня всегда удивляли те, кто принимал ислам, сегодня меня удивляют те, кто отказывается от него. Когда я узнал о красоте его учения, все мои мысли изменились.
Величие шариата Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, требует уважения и чести. Аллах служил сборщиком заката в Бахрейне до самой смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он служил на этом посту и во времена Хазрата Абу Бакра, и во времена Хазрата Умара. Он умер в период халифата Хазрата Умара. Согласно сведениям из книги Табакат ибн Саад, однажды жители Бахрейна пожаловались посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на Аллах бин Хазарми, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отстранил его и назначил на его место Абана бин Саида бин Ааса. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда в Бахрейне началась смута и вероотступничество, Аббан оставил свой пост и вернулся в Медину. Хазрат Абу Бакр хотел назначить его на этот пост, но он отказался и сказал, что после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он уже не будет никому служить в качестве сборщика заката. Тогда Хазрат Абу Бакр назначил Алла бин Хазарми в Бахрейн сборщиком заката, и он прослужил там до самой своей смерти. Аллах был известен тем, что Всевышний Аллах принимал его молитвы. Существуют разные повествования об этом. Абу Хурайра повествует: «Я был очень впечатлен его прекрасными качествами и принятием его молитв. Далее он повествует: «Однажды мы вышли из Медины, чтобы отправиться в Бахрейн. В пути у нас закончилась вода. Алла бин Хазарми вознес мольбу Всевышнему Аллаху, и мы увидели, что из песка забил родник, и мы все вдоволь напились воды». Далее он повествует: «Мы вместе с Алла и войском отправились в Бахрейн и в Басру. Когда он умер, мы находились в местности Лиас. Лиас – это деревня на территории племени Бану Тамим. Далее он повествует: «Мы находились в таком месте, где не было воды. Всевышний Аллах отправил маленькое облако и ниспослал дождь. Мы омыли его дождевой водой и своими мечами вырыли для него могилу. Мы не смогли вырыть для него лягат, нишу. Спустя некоторое время после его захоронения мы решили вернуться обратно, чтобы вырыть для него лягат, нишу, но так и не нашли его могилу». Существует разногласия относительно его смерти. Согласно некоторым данным, он умер в 14 году по хиджре. Согласно другим данным, он умер в 21 году по хиджре. О состоянии Бахрейна на то время повествуется, что в те времена Бахрейн находился под властью правителей Хиры. Правители Хиры находились под протекторатом персидского царя Хосроу. До ислама Хира была столицей Ирака. В прибрежных и торговых городах Бахрейна жило смешанное население. Там жили персы, христиане, иудеи и джаты. Вся торговля арабов контролировалась персами. В этом районе были группы торговцев, прибывших из Индии и Персии. Они жили на берегу реки Фарат до Адана. Эти торговцы женились там, и детей, которые были рождены от них, называют Абна. В прибрежных городах жило 3 крупных племени и их ветви.
Это племена Бакар бин Вайль, Абдуль Кайс и Рабия. साहिली शहरों के अकब में 3 बड़े कबीले और उनकी बहुत सी शाखाएं बात Большинство из них были крестьянами. Они пасли лошадей, верблюдов и коз. Они также выращивали финиковые сады. Их лидерами были те, кого поддерживал правитель Хиры. Одним из них был Мунзир бин Сава. Он жил в округе Хаджар в Бахрейне. Он был вождем племени Абдуль Кайс из округа Хаджар. वो बहरैन के ज़िला हजर में रहता था और हजर के आसपास К посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приезжали две делегации из племени Абдуль Кайс. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए Первая делегация прибыла в 5 году по хиджре. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ था जिसमें В ее составе было 13-14 человек. Вторая делегация прибыла в 9 году по хиджре. В ее составе было 40 человек, включая Джарута. Джарут был христианином, который приехал в Медину и принял ислам. Согласно одному из повествований, эта делегация приняла ислам еще до встречи с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Персы, христиане и иудеи Хаджара с недовольством согласились платить джизью, налог на немусульман, для обеспечения их защиты. Кроме Хаджара, все остальные поселения оставались немусульманскими, и, получив возможность, они время от времени стали создавать смуты. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставил Мунзира бин Сава правителем Бахрейна, который стал проповедовать своему народу после принятия им ислама. Он отправил Джарута бин Муали к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для воспитания и получения религиозных знаний. После обретения знаний по исламу Джарут вернулся к своему народу и стал учить их исламу. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в 11 году по хиджре, спустя несколько дней умер и Мунзир. При этом и арабы, и неарабы подняли смуту. Племя Абдуль Кайс утверждало, что если бы Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был пророком, то он бы не умер. Все они совершили вероотступничество. Джарут, получивший знания в Медине, был хорошим оратором. Узнав об этом, он собрал всех, кто совершил вероотступничество, и стал говорить с ними о смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Обратившись к своему племени, он сказал: «О группа Абдуль Кайса, я хочу спросить у вас об одной вещи. Расскажите мне о ней, если вы знаете. Однако не говорите ничего, если не знаете об этом. Задавайте мне любой вопрос». Он спросил у них: «Знаете ли вы, что и раньше не спосылались посланники?» Они ответили: «Да». Он спросил их: «Может быть, вы их знали или видели?» Они ответили: «Мы их не видели, но мы знаем о них». Затем Джарут спросил их: «Что случилось с ними?» «Они умерли», — ответили они. Джарут сказал: «Точно так же умер и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и свидетельствую, что Мухаммад его раб и его посланник». После его речи в ответ его народ произнес: «Свидетельствуем, что нет Бога, кроме Аллаха, и свидетельствуем, что Мухаммад его раб и его посланник. Мы считаем тебя праведным человеком и признаем своим вождем».
Таким образом, они укрепились в исламе и защитили себя от вероотступничества. Все остальные арабы и неарабы стали готовиться покончить с правительством Медины. Персия поддержала их. Один из крупных арабских лидеров стал во главе этой смуты. Увидев эту смуту, наместник посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Абан бин Саид бин Аас, возвратился обратно в Медину. Некоторые люди из племени Бану Абдуль-Кайс приняли ислам. Остальные под руководством Хатама бин Забии остались вероотступниками. Чтобы продолжать оставаться во главе, они избрали Мунзира бин Наумана своим правителем. Согласно одному из повествований, крупные вожди обратились к персидскому царю Хасрову с просьбой избрать правителем Мунзира бин Наумана. Они хотели встретиться с Хасровом, и он разрешил им это. Они встретились с ним, как со своим правителем. Хасров спросил их: «О арабы, что привело вас сюда?» Они ответили: «О царь, человек, считающийся самым уважаемым среди курайшитов, Мунзир и других племен, уже умер». Они имели в виду посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После него был избран его халиф, наместник, но он очень слаб. Они имели в виду Хазрата Абу Бакра. Все его сборщики заката вернулись обратно в Медину для совета. В настоящее время они уже потеряли район Бахрейна. Кроме маленького племени Бану Абдуль-Кайс, только они остались в исламе, и мы считаем их ничем. Мы стоим выше их и по конным, и по пешим воинам. Отправьте в Бахрейн такого человека, которого никто не смог бы остановить». Хасров спросил их: «Кого бы вы хотели назначить в качестве такого человека?» Они ответили: «Того, кого пожелает уважаемый царь». Хасров спросил их: «Что вы думаете про Мунзира бин Наумана?» Они ответили: «Он нам нравится, и кроме него мы не хотим никого». Затем Хасров позвал к себе Мунзира бин Наумана, который в то время был еще совсем юным. Хасров одарил его подарками и водрузил на его голову корону. Он также подарил ему 100 конных и 7000 пеших воинов. После этого он отправил его в Бахрейн вместе с племенем Бакр бин Вайль. Его также сопровождал Абу Забия Хатам бин Зайд. Его звали Шарих бин Забия. Он был из племени Бану Кайс бин Салиба. Он обладал титулом Хатам. После принятия ислама он совершил вероотступничество. Его также сопровождали Зибиян бин Амар и Мусама бин Малик. Сначала эти люди хотели ввести в заблуждение Джарута и племя Абдуль-Кайс, но они не добились успеха в этом деле. После этого Хатам хотел взять их силой. Он присоединил к себе иностранцев, еще не принявших ислам, которые проживали в Катифе и Хаджаре. 4000 человек из племени Бану Абдуль-Кайс вместе со своими союзниками и рабами собрались под руководством Джарута бин Муали. С другой стороны собралось племя Бакр бин Вайль вместе с 9000 персов и с 3000 арабов. Между ними началось сражение, и племя Бакр бин Вайль потерпело большое поражение. Было убито множество персов и арабов. Затем произошло второе сражение, и на этот раз большое поражение потерпело племя Бану Абдуль-Кайс. Таким образом, они отомстили друг другу и продолжали сражаться в течение нескольких дней. Было убито так много людей, что племя Бану Абдуль-Кайс попросило племя Бакир бин Вайль о перемирии. Племя Бану Абдуль-Кайс поняло, что у него уже нет сил воевать, и таким образом они потерпели поражение. Им пришлось отступить и добраться до крепости в местности Джуваза. Джуваза – это местность в Бахрейне, где была совершена первая пятничная молитва после совершения пятничной проповеди в Масджид ан-Набави, мечети пророка.
В Сахих Бухари Ибн Аббас повествует: первая пятничная молитва, которая была совершена после пятничной молитвы в Масджид ан-Набави, мечети пророка, была совершена в Бахрейне, в местности Джувайза, в местности племени Абдуль-Кайс. Таким образом, племя Бану Бакир бин Вайль вместе со своими персидскими союзниками выдвинулись вперед. Они достигли крепости и осадили ее. В это время человек из племени Бану Бакр бин Киляб по имени Абдулла бин Ауф Абди, которого также звали Абдулла бин Хазаф, обращаясь к Хазрату Абу Бакру и к жителям Медины, прочитал стихи, в которых рассказал о своей бедности, слабости и терпении. Перевод этого стихотворения следующий. «О те, кто слушает, передайте Абу Бакру и молодым жителям Медины. Разве вы не станете помогать тем юношам, которые вечерами пребывали в осаде? Вы видите их кровь на каждом пути, подобно солнечным лучам, которые нравятся взорам. Племена Бану Захаль, Аджаль, Шайбан и Кайс поступали жестоко с молодыми людьми, взяв их в осаду. Вожди этих племен были высокомерными, и самым высокомерным из них был Мунзир бин Науман бин Мунзир. Он хотел захватить их жен и детей. Они победили их, когда их осада ужесточилась, и они оказались под большим испытанием. Они уповали на всемилостивого Аллаха, поскольку Его милости удостаиваются те, кто уповает на Него. Они говорили, что довольны тем, что Всевышний Аллах является их владыкой. Они говорили, что довольны исламом как своей религией. Они говорили, что все вопросы будут решены, но потомство их отцов пока не желает понять что-либо. Они говорили, что будут сражаться с врагами, будучи стойкими в исламе. Либо погибнут они, либо их враги. Они говорили, что будут сражаться с острым индийским мечом, который прорубит крепкий шлем и щит. Это стихотворение было отправлено Хазрату Абу Бакру. Прочитав это стихотворение, он пришел в ярость и вызвал к себе Ааля бин Хазарми. Он послал 2000 мухаджиров и ансаров под его командованием в Бахрейн на помощь племени Абдуль-Кайс. Перед отправкой он дал ему наставление объединить все племена против племени Бану Бакир бин Вайль, поскольку они были союзниками Мунзира бин Наумана бин Мунзира, который был назначен правителем от имени Хасрова. Хасров возродил на его голову корону и отправил его для того, чтобы удалить свет Всевышнего Аллаха. Он убил друзей Всевышнего Аллаха. Так что произноси слова «нет силы оставить плохое, греховное и обратиться к благому, и нет мощи поклоняться Аллаху». Таким образом, Аля бин Хазарми отправился в Бахрейн. Когда он достиг местности Ямамы, к нему присоединился Сумама бин Асаль бин Ханифа вместе со своей группой.
Далее к нему присоединились Усама Кайс бин Асим вместе со своим племенем Бану Тамим. До этого Кайс был на стороне тех, кто отказывался платить закат. Они отказывались отправлять закат в Медину и возвращали его людям. Когда Халид бин Валид одержал победу над племенем Бану Ханифа в Ямаме, Кайс бин Аасим признал свое поражение и согласился платить закат и собрал закат своего племени Бану Тамим. Таким образом, Аля вместе со своим войском отправился в Бахрейн по дороге через Дахну. Дахна – это поселение племени Бану Тамим. Оно находится по пути из Басры в Мекку. Они сделали остановку в этом месте. Случилось так, что ночью их верблюды разбежались в разные стороны, и у них ничего не осталось. Они потеряли все в пустыне, все их имущество было навьючено на верблюдов, которых они не смогли удержать. Они сильно опечалились по этому поводу и стали оставлять завещания друг другу. В этот момент Аля собрал всех людей и сказал: «Я вижу, что вы сильно переживаете и беспокоитесь». Люди ответили: «Мы ни в чем не виноваты. Наши верблюды разбежались. Сейчас мы пребываем в таком состоянии, что если так и будет продолжаться, мы погибнем до восхода солнца». Аля бин Хазарми сказал: «О люди, не бойтесь, разве вы не являетесь мусульманами? Разве вы не вышли для совершения джихада на пути Аллаха? Разве вы не являетесь помощниками Аллаха?» Люди ответили: «Почему же нет? Мы являемся ими». Аля сказал: «Возрадуйтесь, Всевышний Аллах не оставит вас в таком состоянии». После провозглашения азана на молитву фаджр, Аля возглавил молитву. Некоторые люди совершали намаз с таяммумом, совершив ритуальное омовение песком, другие совершали молитву с омовением водой. После молитвы Аля и его армия преклонили колени в мольбе. Он и его армия стали возносить мольбы всемогущему Аллаху. В этот момент что-то блеснуло под лучами солнца. Он повернулся к ряду мужчин позади себя и повелел одному из них пойти посмотреть и рассказать им, что это было. Один человек пошел, провел расследование и вернулся. Он сказал: «Это всего лишь мираж». Они продолжали молиться, и вдруг еще что-то начало мерцать. Мужчина воскликнул: «Вода!» Аля и другие направились к этому месту. Они напились воды и умылись. Позже, когда утреннее солнце было в зените, туда со всех сторон подходили верблюды и пили воду. До того дня там не было ни ручья, ни источника воды. Каждый человек взял своего верблюда и убедился в том, что все имущество на месте. Это было чудо принятия мольбы Всевышним Аллахом. Минджаб бин Рашид повествует: «В это время со мной был Абу Хурайра. Когда мы достигли этого места, он спросил: «Знаешь ли ты, как называется это место? Знаешь ли ты, где найти воду?» Я ответил: «Да, я знаю. Я знаю больше других арабов». Абу Хурайра сказал: «Проводи меня туда».
Я повернул своего верблюда и привел его на это место. Однако мы не нашли там никакой воды. Тогда Абу Хурайра сказал: «Это и было тем местом, где мы нашли воду вместе с Аля бин Хазарми». Минджаб сказал: «Но до этого и после этого я не видел здесь чистой питьевой воды». Абу Хурайра, обратившись к Минджабу, сказал: «О Абу Сахим, это и есть то место, где мы нашли воду и набрали ее в свои бурдюки. Я пришел сюда с тобой, чтобы убедиться в том, было ли это чудом или там была простая дождевая вода. Теперь я убедился, что это было чудо Всевышнего Аллаха, которое Он проявил ради нашего спасения». Абу Хурайра воздал хвалу Всевышнему Аллаху, и, вернувшись обратно, они остановились в местности Хаджар. Аля написал письмо Хазрату Абу Бакру: «Всевышний Аллах в местности Дахна источил родник. Там вообще не было никакой воды, и мы были очень обеспокоены этим. В это время Всевышний Аллах явил нам свое чудо, что стал для нас средством наставления для того, чтобы мы воздали хвалу Всевышнему Аллаху и возносили Ему мольбы, прося Его о помощи в этом деле». Это был отчет, который Аля отправил Хазрату Абу Бакру. Хазрат Абу Бакр воздал хвалу Всевышнему Аллаху, вознес мольбу и сказал: «Арабы всегда говорили о долине Дахна. Когда Хазрата Лукмана попросили вырыть колодец, он сказал, что здесь нет и никогда не будет воды». То, что Всевышний Аллах источил родник в этой долине, является знаком могущества Всевышнего Аллаха, хотя ни от какого народа мы не знали об этом. Таким образом, Всевышний Аллах явил такие чудеса сподвижникам, когда они вышли в поход на пути Всевышнего Аллаха. Об остальном, иншаллах, я расскажу в следующий раз. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر